неприятный труд. Поэтому мы решили облегчить этот труд своим проектом. Мы исчерпали идеи таких проектов, как, к примеру, EKTX или МП, АМП и другие. Описание проекта, цели и задачи проекта. Первое — освоение технологий создания робототехнических устройств, разработка конструкции робота, освоение контроллера и электронных модулей, необходимых для функционирования устройств модели. Четвертое — знакомство с библиотекой компьютерного зрения OpenCV, освоение методики программирования, обучение нейросетей и эксплуатация робота. Используемое оборудование. В своем проекте мы использовали 3 сервопривода, плату контроллер, Arduino Uno, веб-камеру, ноутбук с программой на Python, реализующие определенное расположение объектов и их распознавание на основе предварительно обученного модуля нейросети. Используемое программное обеспечение — это Python, OpenCV, Keras и TensorFlow и другие. Этап разработки. Первое. Создание схемы бесплатной онлайн-программе для 3D-моделирования TickingCard. Принципиальная электрическая схема. Первое — это Arduino Uno, а второе — это драйвер. Далее идет эскиз работы, затем подбор компонентов и сборка самого робота. Далее написание и отладка программы робота на контроллер Arduino. Следующим этапом написание и отладка программы на ноутбуке, использующей библиотеку компьютерного зрения OpenCV, предварительно обученную модель нейросети. И последнее — это складка взаимодействия между программой, осуществляющей распознавание объектов мусора на основе нейросети, и программой робота. Управляющий контроллер Arduino Uno. Контроллер Arduino Uno построен на основе микроконтроллера Atmega 328 компании Microchip. Электроника, сервопривод. Сервопривод — это устройство, обеспечивающее преобразование управляющего сигнала в сторону соответствующему этому сигналу перемещения, как правило, поворот исполнительного устройства. Представляет собой прямоугольную коробку с мотором, схемой и редуктором внутри и выходным валом, который может поворачиваться на строго фиксированный угол, определяемый входным сигналом. Для управления сервоприводом в Arduino имеется стандартная библиотека Servo. Немного библиотеки компьютерного зрения OpenCV. OpenCV — это библиотека компьютерного зрения, которая предназначена для анализа, классификации и обработки изображений. Из данной библиотеки мы взяли алгоритм определения контура объекта, который используется для вычисления центра объекта. Центр объекта нам нужен, чтобы рассчитать угол поворота манипулятора и расстояние от центра манипулятора до центра объекта. Для распознавания типов мусора мы используем сверточную нейронную сеть. Это специальная архитектура искусственных нейронных сетей, предложенная французским ученым Яном Лекнулом в 1988 году и нацеленная именно на эффективное распознавание изображений. Как правило, для распознавания изображений используется Keras, открытая нейросетевая библиотека, написанная на языке Python. Также известно, что основная задача — это обучить нейросеть, а для этого нужен большой набор изображений, сотни фотографий, а лучше даже 1000. Нам очень повезло, что энтузиастами уже выложено в интернет несколько достаточно больших наборов фотографий: пластик, картон, стекло, бумага, металл. Для обучения нашей нейросети мы использовали набор фотографий различных типов мусора, представленный Перри Тенгом и Нинди Янгом из Стэнфордского университета, около 3000 фото. В процессе обучения точность распознавания нашей нейросети составила около 70%. Точности в 70% было, конечно же, недостаточно, и мы решили попробовать такой сервис, как обучение в облаке. Многие крупные зарубежные российские IT-компании, такие как Microsoft, Google, Яндекс, в демонстрационных целях предлагают сервис обучения нейросетей данными пользователя. Для эксперимента мы выбрали обучение в облаке от Microsoft. После перехода на Microsoft точность распознавания после обучения сразу выросла 90% и более. Поэтому мы решили остановиться на этом варианте, а не проектировать и обучать нейросеть сами. Затем с сайта проекта мы скачали обученную модель и код на Python для ее использования. Ниже на рисунке показана страница с информацией об обученной модели. Точность на тестовых фото составила более 95%. Принцип работы. Наш робот представляет собой манипулятор, движение которого управляется 3 сервоприводами. Сервопривод первый отвечает за поворот руки в горизонтальной плоскости от 0 до 180 градусов. Сервопривод второй отвечает за наклон руки в вертикальной плоскости от 0 до 90 градусов. Сервопривод третий отвечает за работу захвата руки.
Контроллер Arduino ждет нажатия кнопки, которая запускает рабочий цикл сортировки. Отследив нажатие кнопки, Arduino сообщает об этом событии по последовательному интерфейсу программы на ноутбуке. Программа на ноутбуке с помощью веб-камеры делает снимок объекта для распознавания, то есть мусора, в рабочей зоне манипулятора. Программа на Python использует библиотеку компьютерного зрения OpenCV и определяет координаты объекта мусора в рабочей зоне манипулятора. Далее программа на Python загружает предварительно обученную модель нейросети и запускает процесс распознавания объектов мусора. Распознав тип мусора, в нашем случае пластик, металл или картон, программа сообщает контроллеру Arduino координаты объекта мусора и его тип. Затем Arduino захватывает объект и перемещает его в определенное место в зависимости от его типа пластик, металл или картон. Области возможного использования. Мы создали прототип робота, который позволяет в автономном режиме сортировать несколько типов мусора. Сделанные в процессе сортировки фотографии мусора сохраняются в специальном наборе данных и могут быть использованы в дальнейшем для обучения нейросетей. Преимущества и недостатки. Преимущества. Автономная работа, модульная система, возможность изменения программы согласно поставленной задаче, возможность установки дополнительных модулей для выполнения других задач с объектами. Недостатки. Необходимость закрепления манипулятора на плоскости, незащищенность электронных модулей от внешних взаимодействий, пока возможна работа только с одним объектом в рабочей зоне. Для работы фотокамеры должно быть обеспечено достаточное освещение, и объекты должны весить не более 200 грамм. Планируемое усовершенствование конструкции робота. Для нашего робота мы разработали новый захват в виде клешни. Правда, использование данного захвата возможно только с более мощными сервоприводами. Вместо ноутбука использует одноплатный компьютер NVIDIA Jetson Nano. Работает на All Linux. Данное усовершенствование позволит повысить автономность робота и значительно ускорить распознавание объектов.